Так, ребятушки, продолжаем нашу консервацию. Будем закатывать баклажанное лечо. Это для тех, кто будет на всякий случай задавать вопросы, нафига тебе столько, вот столько, целый таз, да. Понимаете, у меня есть дети, да, это раз. У меня есть девушка, которая родила мне детей прекрасных, это два. Вот, поэтому есть некое стремление, некие обязательства. Так, ладно. А теперь по теме. Короче говоря. Баклажанное лечо. Что нам нужно? 4 килограмма баклажанов. 1 килограмм перца. Перец нарезаем кубиками, как мы понимаем, да? Баклажаны нарезаем кубиками. Приблизительно здесь 1,5-2 килограмма лука. 1 килограмм морковки. Короче, ребятки, понимаете, то есть примеряю посуду и не знаю во что. В общем, загрузил баклажаны, у меня чуть ли не доверка. Баклажаны солью не пересыпал, не отжимал, ничего, то есть вот так. Загрузил сюда в 10-литровик, короче, понял, что это вообще мало. Загрузил в 20-литровик, понял, что это вообще мало. В общем, сейчас буду в 2 готовить, наверное. Сейчас вот это все перемешиваю, взвешиваю, в пакет взвешиваю и раскладываю на 2 тары, потому что это в рецепте получается очень много. То есть, короче, у меня такой тары нет, 20-литровик, это все не помещается, целый таз, вы понимаете. Таки вечный спор, короче, у меня с мамой, короче, на данный момент происходит. Вот я на 4 килограмма баклажанов, все-таки, мне кажется, 1 килограмма перца мало. Мать говорит, хватает, то есть это по рецепту по ее. Полный трындец, я бы добавил еще килограмм хотя бы перца, потому что в этой консистенции, что перемешано, мы видим, что очень-очень мало. Понятное дело, что основной продукт это баклажан, но вот у меня такое ощущение, что перца мало. Я бы еще килограмма 1,5 точно добавил бы на этот все перца. Потому что вот она хорошо перемешана, да, видим, сколько тут перчинок всего лишь светится. Вообще ничего. Вот, короче, получается, пакет целый, пятерочный, короче говоря. Пересыпал. Сейчас буду взвешивать вот это все, короче говоря, да, понимаем, состав. И, короче, это самое, делить на 2 казана. Ну, а что делать? И потом делить порции этого самого, ингредиентов, там, масла, уксуса и всего остального. Получается 7,160 в чистом виде, короче, в пакете. Получается у нас 4, 5, 6, 7, 8, 8 килограмм. А так получилось 7, 165. Короче, получается 800 грамм улетучилось. Еще, короче говоря, 10 зубчиков чеснока надо добавить. Еще общий вес разделил напополам. Получилось там 3,580, что ли. Не помню. Короче говоря, буду делить уксусы и все остальное. В рецепте расскажу. Буду готовить. Разделил напополам. Вот буду готовить вот так, короче. Головок чеснока. Перерезаем и раскидываем на 2. Получается у меня на 2, то есть на общую. Чеснока. Оговорился, не головок, а 10 зубчиков чеснока, короче. Стирок у меня горит. Все ништяк. Масло. Масло надо. 2 стакана масла. Значит, соответственно, стакана у нас 250-200 грамм граненые, да? Где-то по 250, значит, буду добавлять. 2 стакана на рецепт масла растительного вот этого. Поехали. Так, все. 250, в общем, миллилитров где-то тут вода. И поехали в казан, сразу вливаем 1. И 2 стаканчик вливаем в другой, соответственно, казан. Килограмма помидор. Как-то буду делить теперь вот на 2 казана, короче. Вот. Это так, разделил это количество на 1 казан и на другой казан, поскольку все в 1 казан не помещается у меня в 20-литровый. Вот. Залил томатной пастой, все это самое, помидорами через мясорубку перетертыми.
250 миллилитров. Чуть-чуть крамочкой перелил, ну еще криво стоит, ладно. В общем, 250 миллилитров, соответственно, делю напополам и разливаю по 2 казанам. Ну, на рецепт положено 1 стакан уксуса, в общем. 2 казана у меня не влезло, значит, дальше добавляем 4 столовые ложки соли. То есть, соответственно, по 2 ложки каждый казан. 1 стакан сахара, ну, 250 грамм, в общем, сахара добавляем. Ребятки, рецепт на всякий случай вам. Вот он у меня в тетрадочке тут налеплен, как-то вырезал, не помню откуда и чего. Ну, остановите на паузу, разберетесь, короче. Вот, но получается очень много. Для посуды нужна огромедная. Все, ребятушки, пошел процесс варения, кипения, бурления. Короче, надо не помешать процесс. Берем и мешаем. У меня большой сейчас. Сейчас передвину казанчик с огонька. Слишком большой огонек. Сейчас отсюда передвину. И будем тушить дальше. В общем, все ж не влезло, да? Вот готово. Видим, да? Дальше баклажанная. Вот. Один казан 10-литровик. Вот второй 20-литровик. Я, наверное, не буду мучиться, короче. Я минут на 10. Ну, после закипания. То есть, когда спар, закрыл крышку. Минут на 10, ну, максимум 20. И все, нафиг. Доставать буду и закладывать по банкам. То есть, здесь все заложено по половине. Ну, взвешено по половине. То есть, рецепт вам рассказал я целиком, но заложено все по половине. Ну, потому что не помещается в одну посуду, как бы так. Поэтому лучше, когда собираетесь делать этот рецепт, как бы делить этот рецепт пополам и смело приблизительно на 10 литров. На 10 литров у вас войдет, а так не входит, короче говоря. Вот такие дела, короче. Там все тушится 45 минут. Ну, я думаю, что в афганском казане минут 10 после закипания хватит мне. Может быть, до 20 держу, посмотрю. Потом посмотрим с вами, что получилось. Короче, поставил казан этот на закипание. Вот, короче. А тот казан сейчас на данный момент готовим. Вот такая вот получается штука. Икра баклажанная. Ну, довольно солидно выглядит. Сейчас покажу, расскажу, сколько по выходу у меня получилось с половиной рецепта. Короче, или 0,7, или 0,65, ну, скорее всего, 0,7. Раз, два, три банки получилось по выходу. И раз, два, три по 0,5. Короче, 6 банок. Ну, 3 банки 0,7 и 3 банки получилось 0,5. Так тут уже ни о чем, короче говоря, тут ну, в казане, в общем, так, попробовать, в общем, остается и все. Ребятки, закончено на этом видео. Ну, буду варить в этом афганском казане, как закипит 20 минут, то есть как начнет, ну, вы понимаете, то есть 20 минут, я думаю, для продукта хватит в афганском казане, потому что мясо 40 минут варишь, короче, берешь косточку, ребро свинины, короче, да, ну, ребро вот такое вот, сантиметр на сантиметр, 40 минут я варю, вот, беру вот так пальчиками легонечко, и оно все просто раздавливается. Поэтому, ну, я не знаю, для перца, для лука, что там, не хватит 20 минут вариться, я думаю, да, с головой. Сейчас соки пустит, все пойдет нормально, короче, будет. Ну, смысл показывать, как я там раскладываю по банкам, а готовый продукт, он такой же самый будет, как и этот, ну, тот же самый. Вот, просто не помещается, а это все как бы, ну, баклажан он крупный, как бы, да, потом он осаживается, да. Он на начальной стадии нужен большой объем посуды, как бы так. Все, ребят, приятного аппетита вам. Все, ребятки, такие вот дела. Всем приятного аппетита, удачных охот и всего самого-самого хорошего вам, вашим семьям и вам. Всем мирного неба над головой, самое главное. Ну, а я продолжаю. Продолжаю. А я продолжаю. Дальше у меня охоты будут на канале, короче. Уже
сколько, 3 или 4 недели охоты идут на утку. Я еще не выбирался, так что выберусь, надеюсь. Еще раз, наверное, повторю. Всем мирного неба, самого хорошего, самого приятного вам, вашим семьям. Рецепт нормальный такой. Ну, средненький, короче говоря. Так, может быть, чуть ниже среднего. Ну, такой более-менее рецептик пойдет, короче говоря. Как закусочка там, короче, куда-то что-то там. Ну, или там жизнь общажная, знаете, вот это все, короче говоря, там учеба, там, ну, вот там, Смоленский автотранспортный колледж, там вот это все. МАДИ, Московский автодорожный институт, короче говоря, ну вот это вот АСМАП, короче, ну понимаете, жизнь общажная, то есть как в общаге, так вообще, а как в дороге, ребятки, блин, вообще бомба будет. То есть поскольку являюсь дальнобой, как говорится, этой России, да, то есть, ну, дальнобой, заходишь в налоговую, нет такой профессии, поэтому как бы так, да, ну, водитель-экспедитор категории Е, ну, кто понимает. Транспортное средство, состоящее из тягача и полуприцепа, ребятки. Ну все я вам рассказал, прям таки. Вот, под детектор лжи, короче говоря. Поэтому приятного аппетита.